Добрый день, уважаемые телезрители! Перед вами выступает врач-гастроэнтеролог Канашского межтерриториального центра Иванова Элла Анатольевна. Сегодня я хотела бы поговорить с вами о кислотозависимом заболевании – гастроэзофагеальной рефлюксной болезни. Отмечается рост данного заболевания за последние годы. В 2017 году гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь составила 20% от всех заболеваний гастроэнтерологического профиля. Что же такое гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь? Гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь – это рецидивирующее полисимптомное заболевание, характеризующее спонтанным рецидивирующим забросом желудочного или дуоденального содержимого в нижнюю треть пищевода, приводящее к воспалительным изменениям в этой области. Причинами развития гастроэзофагеальной рефлюксной болезни относят несостоятельность нижнего пищеводного жома, неполное его смыкание, нарушение клиренса в этой области, повышение внутрижелудочного давления, повышение внутрибрюшного давления, запрос непосредственно желудочного или дуоденального содержимого в эту область. Факторами, провоцирующими раскрытие нижнего пищеводного жома, относят непосредственно определенные продукты питания. То есть это так называемые продукты-триггеры. Кофе, шоколад, цитрусовые, газированные напитки. К раскрытию нижнего пищеводного жома могут приводить и определенные заболевания, в том числе и склеродермия. Также могут приводить определенные профессии, то есть чаще всего это спортсмены, занимающиеся тяжелой атлетикой. Употребление некоторых лекарственных препаратов также может провоцировать раскрытие нижнего пищеводного жома. Это спазмолитики, анальгетики, обезболивающие препараты, сердечные препараты, в том числе гипотензивные нитраты. Клиника данного заболевания, она очень различна. Если заболевание начинается с пищеводных проявлений, то есть с изжоги, с отрыжки, с дисфагии, то, конечно, постановка диагноза не вызывает затруднения. Но нередко это заболевание может начинаться и под различными масками, в том числе кардиологической маски. Данные пациенты попадают сначала на прием к кардиологу с болями в области сердца. Может начинаться с легочной маски. Данные пациенты обращаются к пульмонологу в связи с длительно непроходящим кашлем, с одышкой. Может начинаться со стоматологической маски. У таких пациентов очень часто рецидивирует кариес, размягчается эмаль зубов. Нередко данные пациенты обращаются к лор-врачам с часто рецидивирующими отитами, фарингитами, ларингитами. Наши врачи очень грамотные, и они сразу же направляют этих пациентов на фиброгастродуоденоскопию. Нередко эта процедура пациенты физически просто не в состоянии пройти, и для диагностики этого заболевания необходимо проведение рентгеноскопии пищевода. Уже с этими обследованиями такие пациенты поступают непосредственно в кабинет гастроэнтеролога. В кабинете гастроэнтеролога мы дообследуем этих пациентов, назначаем pH-метрию, назначаем манометрию, импедансометрию и непосредственно уже подбираем конкретное лечение. Лечение пациентов с гастроэзофагеальной рефлюксной болезнью, она многонаправленная и включает в себя в основном 3 направления. Это изменение образа жизни, изменение питания и подбор лекарственных препаратов. Изменение образа жизни. Таким пациентам мы, конечно, рекомендуем в первую очередь отказаться от курения, от употребления алкоголя. Стараемся рекомендовать им спать на возвышенном изголовье. Ножки головного конца кровати должны быть приподняты на 10-15 сантиметров. Ни в коем случае не разрешается этим пациентам прием жидкости непосредственно сразу же после приема пищи. То есть вся жидкость должна приниматься до еды или непосредственно через час после еды. Эти пациенты должны запомнить, что ни в коем случае после еды или непосредственно после приема жидкости нельзя наклоняться, поскольку это все увеличивает рефлюкс содержимого из желудка в пищевод. Последний прием пищи должен быть не позднее, чем за 2-3 часа до сна. Что касается продуктов питания. Как уже было сказано выше, продукты-триггеры следует исключить в первую очередь. То есть это шоколад, кофе, газированные напитки и цитрусовые. Расширить белковое питание. То есть питание должно быть полноценное, включать в себя нежирные сорта мяса, рыбы, каши, супы. Но все это должно быть не жирным, не наваристым. Питание должно быть частое, дробное, 5-6 раз в день.
Питание должно быть именно термически щадящим, то есть не должно быть слишком холодное или слишком горячее. Ни в коем случае не следует употреблять грубой пищи, которая способна травмировать слизистую пищевода. Подбор лекарственных препаратов осуществляется уже непосредственно в кабинете гастроэнтеролога. В зависимости от вида рефлюкса, то есть будь он желудочный или непосредственно дудональное содержимым, лечение будет различно. При желудочных рефлюксах мы назначаем ингибиторы протонной помпы, прокинетики, антациды. В случае щелочного рефлюкса предпочтение отдается урсодезоксихолевой кислоты и фосфолюгели. Данных пациентов мы ведем очень тщательно в течение 3 лет. Первый год, если у пациента не было эрозивно-язвенного процесса в пищеводе, мы наблюдаем 1 раз в 6 месяцев. В последующие 2 года 1 раз в год эти пациенты к нам приходят. Пациенты с эрозивно-язвенным поражением пищевода наблюдается 1 раз в 3 месяца в течение первого года. В последующие 2 года они подходят к нам 1 раз в 6 месяцев. При строгом соблюдении образа жизни, диеты и лекарственных рекомендаций прогноз для жизни благоприятный. Уважаемые телезрители, гастроэзофагеальную рефлюксную болезнь легче предотвратить, чем лечить. Так давайте мы все с вами постараемся соблюдать диету, соблюдать правильный режим дня, правильный образ жизни. И все мы с вами будем здоровы.